Помічниками Олександра Кулякова у збірні України стануть Дмитро Христич та Юрій Гунько. Про це головний тренер національної команди розповів у інтерв'ю телеканалу Хокей. Перший збір українці проведуть наприкінці літа. Участь у ньому візьмуть гравці клубів ПХЛ. Навряд чи зможуть бути присутніми легіонери, а також хокеїсти основи Донбасу, задіяні на міжнародному турнірі Донбас-Оупен. У нас есть обширный список, на которых ребят мы будем обращать внимание. Конечно, это не означает, что никто не может попасть в другую сборную, потому что двери будут у нас открыты в сборную для ребят, те, которые себя хорошо проявят в чемпионате. Но на первый сбор, который мы планируем провести 20, 27 августа по 2 сентября, мы бы хотели вызвать человек 25 народов, кандидатов в сборную, те, которые у нас э, могут реально претендовать на место сборной. У планах Куликова не тільки знайомство із кандидатами до збірної, але й проведення двох товариських зустрічей у броварах проти бронзових призерів професіональної хокейної лиги. Плохо, что с нами отказались играть практически все команды, с кем мы связывались. То есть еще есть маленький-маленький шансик, но и команды і Білорусі, і Франції, і. И... Венгрии и Казахстана и Англии все отказались, потому что для них этот этап не так важный, в августе еще никто сборную не собирает. Есть предварительная договоренность с командой Беркут провести два матча, состав у них очень хороший и я думаю, что игры будут очень хорошие. То есть, после того как они приедут со сборов в Словакии они проведут там турнир, затем они съездят в Швейцарию на, на несколько игр и после этого мы с ними сыграем. Я думаю, что это будет тоже неплохой спаринг партнер для нас.